Ребята, всем привет! Сегодня я поделюсь с вами своим первым опытом по ходу к терапевту, он же семейный врач, он же интерниста. Со мной на этой неделе произошел казус. Я где-то умудрилась просквозить шею, это называется миозит. И я была уверена, что я справлюсь с этим сама дома, но на самом деле у меня впервые в жизни за 34 года произошла такая ситуация, и я не знала, как это все протекает. Я была уверена, что я сижусь дома, помажу шею всякими мазюками, и все пройдет. Но не тут-то было. На третий день я поняла, что мне абсолютно не становится легче. Я просто не могу не то что двигать головой, я не могла даже встать с кровати. И мне посоветовали с Украины один врач, она мне посоветовала сходить в аптеку и попробовать купить одни таблетки. Конечно же, было 50 на 50, или мне продадут в аптеке эти таблетки, потому что здесь большинство лекарств продаются только по рецепту. И я решила попробовать испытать судьбу и сходить в аптеку и попробовать купить таблетки. Сейчас я вам покажу, где находится аптека и сразу же поликлиника. Они находятся буквально возле дома. Это наша квартира, это наш дом, там, где мы живем прямо в центре города. Так, мы вышли на улицу, и аптека и поликлиника находятся вон там, буквально через дорогу. Идем туда. Сегодня и сразу же аптека. Такие звуки здесь. Нормальные звуки для большого города. Идем дальше. Еще одна интересная особенность, то что на первом этаже находится именно поликлиника, и с этой стороны взрослая, с другой стороны своя регистратура, свой вход, и там детская поликлиника. Там есть отдельный для новорожденных, прям находится за отдельной дверью. Прием есть только, допустим, какие-то дни только для здоровых детей, а какие-то дни только для больных детей. И еще, видите, здесь есть второй этаж. Второй этаж – это больница или дневной стационар. Пошли дальше. Так, ребятки, я попробую сейчас купить таблетку без рецепта, но большая вероятность того, что мне их не продадут. Ну, давайте попробуем. Вообще в Польше большинство лекарств, особенно сложного действия, продаются только по рецепту. Как получить рецепт? Вы должны иметь медицинскую страховку. Вы можете иметь медицинскую страховку государственную, то есть работодатель за вас платит в НФЗ, Народный фондуш здоровья, отчисляет с вашей зарплаты туда определенную сумму налога, и это является вашей страховкой. В нашей семье у нас работает официально Валера, муж, и его работодатель как бы закрепил нас, всю семью, жену и двоих детей под вот эту медицинскую страховку. И таким образом мы можем пользоваться полностью всеми условиями медицинской страховки, которая она покрывает. Там есть прям целая таблица, что входит. Я думаю, я отдельно сниму видео про медицинскую страховку, чтобы сейчас не терять на это время. И как бы вы, если у вас нет официальной работы, или вы не работаете, вы можете себе, или вам не нравится государственная страховка, вы можете себе дополнительно купить страховку в частной клинике. И только после этого вы можете попасть к своему врачу, и только после того, как вас обследует ваш врач, он там задаст определенные вопросы,
Он вам выписывает рецепт, если он видит в этом смысл, и только по этому рецепту вы можете пойти в аптеку и купить нужные вам лекарства. Но, опять же, повторюсь, если это сложного действия. Если у вас нет медицинской страховки, вы также можете попасть к любому врачу или специалисту, но вам придется заплатить деньги за прием. И поверьте, это очень недешево. Поэтому намного выгоднее иметь медицинскую страховку. Ну что, ребят, мне продали мне таблетки без рецепта. Без рецепта можно было взять мазь и пасту, но мне нужно что-то посерьезнее. Так что будем записываться дальше. Я позвонила в поликлинику, и что самое приятное, мне не пришлось ждать очень долго, когда мне ответят на мой звонок. Сразу же взяли трубку, сразу же абсолютно полностью меня проконсультировали. Я объяснила, что мне нужен рецепт, что у меня очень болит шея. И женщина мне сказала, что это только это может сделать только мой терапевт. Она взяла мои данные, спросила мою карту, номер карты из поликлиники, где я зарегистрирована, и передала, видимо, эти данные моему врачу и сказала ждать, что мне перезвонят. Ко мне позвонил терапевт, и знаете, что еще было приятно? То, что она, когда звонила, я первых 2 звонка не услышала. Я так расстроилась, я начала перезванивать по номеру, номер был как бы засекреченный, что ли, я не смогла дозвониться. То есть гудки вроде как шли, но не было соединения. Я уже расстроилась, думала, что ну все, мне не повезет попасть к врачу, и придется опять терпеть боль в шею. И вы знаете, через какое-то время она ко мне опять позвонила и очень мило со мной общалась. Я объяснила свою ситуацию, я сказала, что мне нужны таблетки. Она спросила, я вообще попросила укол. Она спросила, какие именно я хочу получить ампулы. Я назвала название, она говорит, что это очень сильные лекарства, и мне не могут просто так выписать рецепт, потому что сейчас есть возможность выписать рецепт онлайн. Я думала, у меня это получится. Но она сказала, что так как я еще ни разу не была на приеме, и она меня еще не видела, она не знает мою здоровье карта, не знает мое состояние, историю моих болезней, мое здоровье, она меня не обследовала, она не может мне написать никакой рецепт абсолютно, поэтому нужно, чтобы я пришла на прием. Все произошло очень быстро, вот буквально недавно мы с ней общались, и уже на 11:30 я иду на прием, и все узнаю, и все расскажу. Ура, ура, я получила свой рецепт. Он выглядит вот таким вот образом. Это штрих-код, мои данные, данные, скорее всего, врача, я так понимаю. И по этому штрих-коду я смогу купить таблетки в аптеке. И здесь сейчас снизу указана опция, что на таблетки я имею 50% скидки. Мои впечатления от первого приема. Это просто вау. Меня еще в жизни так не обследовали. Полностью опросили мою историю болезней от рождения и до сегодняшнего дня. Опросили историю болезней моих близких, родных. Это родителей и бабушки с дедушкой. Причем я рассказала реальная ситуация, какая есть в моей семье, да, какие есть болезни, у кого что. И сразу же мне шел вопрос: хорошо, если у вас такая ситуация, вы обследовали это, а это вы обследовали, а это вы обследовали, на что я говорила, ну нет, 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 нет. Мне выписали направление абсолютно на все самые первые необходимости анализы. Также я сказала, что у меня во время второй беременности появился ЗОБ, образование узелковое в щитовидке. На что она мне сразу же спросила, когда я делала последний раз УЗИ, это было тоже осень 2019 года. Меня сразу же направили на УЗИ, выписали направление. Также меня направили на первичные анализы сделать. Анализы я буду делать 29
29 мая или 28 мая, нужно посмотреть по записи. Анализы по записи идут, по времени, я сделаю эти анализы, и потом после этого я опять иду к своему терапевту, и она будет смотреть результаты анализов, и уже после этого смотреть, стоит ли дальше назначать какие-то еще дополнительные обследования, или в принципе у меня все хорошо, и дальше можно уже просто спокойно себе жить и раз в год приходить на обследование. Еще что было интересное, что она задала мне вопрос: а когда последний раз вы делали полный комплекс обследования? Я на нее посмотрела и сказала: ну, вы знаете, в Украине вообще не принято делать полное обследование, тем более регулярно, раз в год. Полностью обследовать человека, когда уже, в принципе, или уже бесполезно его спасать, или, возможно, уже есть какие-то сильные там предназначения к тому, чтобы его полностью обследовать. Но так, в принципе, даже, наверное, в нашей культуре Украины, России, скорее всего, даже это как бы... Нет этого в культуре нашей, да, раз в год ходить, делать полное обследование. Во-первых, это очень сложно записаться, во-первых, это не есть дешево на самом деле, хоть и медицина в Украине бесплатная. И это реально очень энергозатратно, потому что ты, когда идешь на прием в поликлинику, ты просто себя чувствуешь каким-то низшим классом, что ли, и на самом деле это эмоционально неприятно. Здесь же все абсолютно по-другому. Почему так? Я знаю, что это связано очень сильно с тем, что здесь есть медицинское страхование, да, и чем качественнее вас обследуют, чем больше проведут анализов, чем лучше с вами проведут там медицинский опрос, да, чем больше, чем дольше вы будете находиться клиентом этой поликлиники, государственной поликлиники, тем, естественно, больше эта поликлиника от государства получает отчисления, да, потому что вы застрахованы, вы платите медицинский налог, и за счет этого идут отчисления в саму поликлинику. Я записана в обычной государственной поликлинике. У нас прямо под домом она, вы видели, совсем недалеко, поэтому я не выбирала какую-то поликлинику специальную, просто вот рядышком, чтобы далеко не ехать. Так, я купила таблетки по рецепту, и таблетки мне вышли в стоимость 7 злотых 50 грош. Если бы я покупала без рецепта, что в принципе невозможно, то они стоят по обычной цене 15 злотых. Все, пошла лечиться. Я была впечатлена абсолютно от всего происходящего, потому что было на самом деле очень приятно. Отношения одинаковые, неважно, или вы иностранец, или вы свой, тут отношение ко всем одинаковое. Тем более, если у вас есть страховка, вы платите за нее, вы отчисляете деньги, значит, вы на одном уровне со всеми, да. И медицина здесь на самом деле абсолютно для всех, и для иностранцев тоже. Поэтому я действительно довольна, как устроено здесь все, и довольна тем, как меня обследовали, сколько анализов мне придется еще сделать, и, ну, не знаю, впечатление на самом деле очень хорошее. Ребят, если у вас есть какие-то вопросы, пишите, пожалуйста, их в комментарии. Я однозначно сниму конкретное видео только про медицинские страхования, про медицину в целом в Польше, про ситуацию, которая здесь происходит с медициной, не касаясь своей личной ситуации. Поэтому пишите ваши вопросы, пишите, на какую именно тему вы бы хотели, чтобы я отсняла видео. Я обязательно все читаю, на все вопросы отвечаю. Так что спасибо, что были со мной. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пока-пока.